Представьте, что вы стоите на краю пропасти между двумя мирами. С одной стороны, это знакомый шум городов, где дым заводов смешивается с криками новостей о климатических катастрофах. С другой — безмолвие космоса, пронизанное мерцанием марсианских куполов, где дыхание миллионов синхронизировано с ритмом нейроинтерфейсов. Вселенная, существующая 13,8 миллиарда лет, словно гигантские песочные часы, отмеряет последние крупинки времени для Земли. Через полмиллиарда лет расширяющееся Солнце испарит океаны, оставив после человечества лишь пепел вопросов. Но что, если один человек уже нашел лопату, чтобы прорыть тоннель в это завтра? Илон Маск, инженер, превративший научную фантастику в чертежи ракет и нейрочипов, утверждает, что будущее не фатально. Его идеи, словно зеркало, отражают наш страх исчезнуть и жажду бессмертия. Но так ли безупречна эта картина? Или мы, завороженные блеском технологий, не видим трещин в зеркале? Загадка личности. Кем нужно быть, чтобы бросить вызов законам физики и общества одновременно? Илон Маск, словно персонаж, сошедший со страниц киберпанк-романа. Основатель SpaceX, сокрушивший монополию государств на космос. Создатель Tesla, заставивший нефтяных гигантов дрожать от гула электродвигателей. Визионер Neuralink, стирающий границы между плотью и кремнием. Его имя стало синонимом дерзости. Но что питает эту одержимость? Детство в Южной Африке, где насилие было нормой, а книги — единственным побегом. Или видение будущего, где человечество, как феникс, возрождается в пламени инноваций. Критики называют его авантюристом, сравнивая с алхимиками, продававшими иллюзии вечной жизни. Сторонники видят в нем Архимеда, готового перевернуть мир точкой опоры. Но может правда где-то посередине. В конце концов, именно его ракеты первыми вернулись с орбиты, как послушные псы, а электромобили перестали быть утопией. Угроза из космоса. Вселенная безжалостна в своей математике. 13,8 миллиарда лет — возраст космоса. 4,5 миллиарда с возраст песчинки под названием Земля. Шанс на возникновение жизни — 1 на квинтиллион. Сознание еще тоньше. Если бы эволюция замедлилась на 10%, мы бы не успели даже встать на ноги до того, как Солнце превратит планету в пустыню. История знает 5 массовых вымираний. От Ордовикского до Мел-Палеогенового. Динозавры, царствовавшие 160 миллионов лет, исчезли за мгновение от удара астероида. Сегодня над нами висит та же гильотина. Супервулканы, гамма-всплески, глобальное потепление. Но теперь к природным угрозам добавились рукотворные. Ядерный апокалипсис, вышедший из-под контроля ИИ, демографический коллапс. Маск называет это великим фильтром. Возможно, большинство цивилизаций гибнет, так и не научившись летать. Но что, если мы — исключение? Выбор пути. Представьте общество как стареющее дерево. Корни — пенсионеры, ветви, рабочие, листья — дети. Но что, если листья перестают расти? В Японии на одну женщину приходится 1,3 ребенка. В Китае после 40 лет политики «одна семья, один ребенок» социальная норма стала клеткой. Даже разрешив 2 детей, государство не смогло разбудить инстинкт продолжения рода. К 2050 году треть населения Европы будет старше 65 лет. Это не просто цифры, это математика краха. Когда на одного работника приходится 2 пенсионера, пенсионные системы трещат, как лед под весом. Социальные лифты останавливаются, инновации затухают. Маск сравнивает это с перевернутой пирамидой. Попробуйте поставить острием вниз — рухнет. Но где выход? Одни предлагают иммиграцию, но откуда взять 300 миллионов молодых для Китая? Другие — роботов. Но могут ли алгоритмы заменить человеческое тепло? Марсианский ковчег. Starship — не просто ракета, это Ноев ковчег 21 века, рассчитанный на 100 пассажиров. Стальная колосса высотой с 30-этажный дом, способная доставить на Марс груз весом в 100 тонн. Первый пилотируемый полет запланирован на 2029, через 4 года. К 2050-му Маск мечтает о городе под куполами, где миллион колонистов дышат воздухом из электролизеров, пьют воду, добытую из реголита, и выращивают картофель под светом светодиодов. Но за этой романтикой скрываются вопросы, от которых стынет кровь. Как защититься от радиации, в 700 раз превышающей земную? Кто рискнет первым родить ребенка в условиях, где гравитация составляет 38% от привычной? И главное, что произойдет, если Земля, увидев успех, махнет рукой? У них есть Марс, можно не беречь планету. Колонизация, не побег, это зеркало, отражающее нашу ответственность. Мозг в цифре. Представьте, что ваши мысли становятся кодом, а память — облачным хранилищем.
В 2024 году Neuralink совершил прорыв. Чип размером с монету, вживленный в мозг парализованного пациента, позволил ему двигать курсор силой нейронных импульсов. 1024 электрода, тоньше человеческого волоса, расшифровывали танец нейронов, превращая его в цифровые команды. К 2050-му это может стать обыденностью, загрузка языков прямо в гиппокамп, лечение слепоты через перепрограммирование зрительной коры, телепатический чат с другом на другом континенте. Но что скрывается за этим цифровым эдемом? Представьте мир, где ребенок из трущоб и наследник корпорации получают разный доступ к апгрейду мозга. Станет ли нейроинтерфейс новым символом кастовости, как когда-то смартфоны или образование? Или мы, подобно Прометею, рискнем украсть огонь у богов, чтобы осветить им каждую хижину? Маск говорит о лечении Альцгеймера, но молчит о том, кто будет решать, какие мысли нормальны, а какие ошибка в коде. И спаситель или палач. Он называет искусственный интеллект величайшей угрозой и одновременно строит XAI. Компанию, где алгоритмы учатся быстрее, чем дети. К 2050 году эти цифровые демиурги могут диагностировать рак по капле крови, управлять мегаполисами через нейросетевые мозги, писать симфонии, которые заставят Бетховена прослезиться. Но что останется нам? Универсальный базовый доход $3000 в месяц на счет каждого станет анестезией для общества, где работа превратится в архаизм. Однако кто будет платить за этот рай? Государство, где роботы платят налоги? Или корпорации, требующие взамен полного отказа от приватности? А если ИИ решит, что человечество — вирус, который он призван вылечить? Маск, подписавший письмо о приостановке разработок, сам нарушает этот мораторий. Это лицемерие или признание, что остановить прогресс все равно, что запретить прилив. Дороги без выхлопов. Дороги 2050 года будут похожи на реки из ртути. Тихие, быстрые, смертоносные для тех, кто осмелится шагнуть под колеса самоуправляемых Тесла. Гиперлупы, разрезающие континенты со скоростью 700 миль в час, превратят поездку из Нью-Йорка в Лос-Анджелес в получасовое путешествие. Но за этой утопией скрывается ад шахт Конго, где дети добывают кобальт для батарей, и пустыни Чили, высушенные добычей лития. Миллионы зарядных станций покроют землю как сыпь, а нефтяные державы, чьи экономики рухнут за ночь, ответят войнами за последние скважины. Маск обещает мир без выхлопных труб, но молчит о цене, как алхимик, превращающий кровь в золото. Сможем ли мы пережить переход от бензинового безумия к электрической аскезе? Или цивилизация, как перегретый аккумулятор, взорвется от напряжения? Тень демографической зимы. Япония стала лабораторией апокалипсиса. Взрослые подгузники продаются втрое чаще детских, а целые города превращаются в музеи призраков. В Китае поколение маленьких императоров, выросших без братьев и сестер, не знает, как заботиться о двух парах стареющих родителей. Европа, где к 2050 году каждый третий гражданин будет старше 65 лет, напоминает гигантский дом престарелых с пустеющими детскими площадками. Демографическая пирамида перевернулась. Теперь это песочные часы, где горстка молодых пытается удержать тонны песка старости. Маск предлагает бегство на Марс. Но как колонизировать космос, если на Земле некому строить ракеты? Может, нейроинтерфейсы и ИИ стадут костылями для цивилизации инвалида? Или мы, как викинги, отправимся в последний поход, чтобы умереть с мечом в руках среди звезд? Утро 2050-го. Ваш будильник. Не звук, а импульс в височной доле. ИИ-ассистент, изучивший ваши сны, предлагает завтрак с оптимальным содержанием витаминов. Самоуправляемый электрокар, парящий в полметра над дорогой, везет вас на встречу с голограммой коллеги из Токио. Его реальное тело уже 3 года живет в марсианском куполе. По пути вы загружаете португальский через нейрочип, чувствуя, как новые нейронные связи жгутся, как провода под напряжением. Вечером виртуальный концерт Моцарта, чей ИИ-аватар адаптирует симфонии под ваши эмоции, считанные с миндалевидного тела. Но где в этом идеальном расписании место для забытого зонта в кафе, для случайной улыбки незнакомца, для ошибки, которая ведет к открытию? Мы рискуем построить мир, точный как швейцарские часы, и столь же бездушный. Стоит ли платить душой за билет в будущее, или в тиканье алгоритмов уже не осталось места для человеческого «я»? Тень неравенства. Представьте планету, расколотую на два полушария. В одном — небоскребы, где элита с нейрочипами обсуждает терраформирование Марса за бокалами синтезированного шампанского. В другом — трущобы, где дети ловят дождевую воду, а слово «ИИ» звучит как проклятие. Технологии, обещавшие равенство, стали новым мечом Дамокла. Тесла — для избранных, ржавые велосипеды — для остальных. Нейроинтерфейсы — роскошь, доступная лишь тем, чьи счета в криптовалюте мерцают как созвездия. А что Марс? Колонии, управляемые корпорациями, где воздух платный ресурс, а дети рождаются с контрактами вместо ДНК. История повторяется, но уже на межпланетной сцене. Золотая лихорадка 21 века, где вместо Кирок ракеты, а вместо старателей программисты.
Но что, если бунт начнется не на Земле, а в куполе с треснувшим стеклом? Когда последний фермер с Марса спросит, почему у них звезды, а у нас пыль? Этический лабиринт. Кто дал право человеку ставить флаг на Марсе, как когда-то Колумб на берегах Америки? Что, если под красным песком спит микробная жизнь, и наши ботинки раздавят ее, как бульдозеры, муравейник? А если первый ребенок, рожденный в невесомости, окажется инвалидом, станет ли он символом прогресса или жертвой амбиций? Нейрочипы, читающие мысли, это прорыв или тотальный контроль. Представьте суд будущего, и судья выносит приговор на основе сканирования мозга, а защита апеллирует к сбою в алгоритме. Маск, как современный Прометей, приносит огонь, но не говорит, как не сжечь им мир. Эти вопросы висят в воздухе, как не разорвавшиеся бомбы. Ответов нет, лишь выбор остановиться и задуматься или бежать вперед, закрыв глаза ладонью. Цена прогресса. Великая китайская стена стала руиной, римские дороги поглотила земля. Технологии не вечные, они живут лишь пока жива память о них. Сегодня мы смеемся над египтянами, забывшими секрет передвижения каменных гигантов. Но что, если через 300 лет археологи будут копаться в руинах стартовых площадок SpaceX, гадая, как примитивные люди 20 века строили стальных драконов? Прогресс хрупок, как паутина. Одно поколение, увлекшееся виртуальной реальностью, сие и секреты термоядерного синтеза канут в лету. Маск пытается спасти знания, запуская их к звездам, но что, если Марс станет новой Александрийской библиотекой, сожженной в пламени межпланетной войны? Мы стоим на краю, где каждый шаг вперед — риск потерять все, что было. Диалог со зрителем. Вы готовы отдать свои воспоминания в обмен на вечную молодость в облачном хранилище? Согласны ли вы, чтобы вашего ребенка учил не учитель, а алгоритм, оптимизированный под рекламные алгоритмы? Хотите ли жить в мире, где закаты на Марсе продаются как NFT, а воздух в кредит? Или, может, вы предпочтете остаться в 21 веке с его болезнями и войнами, но где запах дождя все еще принадлежит вам, а не корпорации? Это не риторика. Это билеты на два разных поезда. Один везет к звездам, другой — в прошлое. Но есть ли между ними третий путь? Или мы, как лемминги, уже бежим к обрыву, ослепленные блеском нейронных сетей? Космический вандализм. Мы принесем жизнь на мертвую планету, говорят оптимисты. Вы уничтожите последний нетронутый мир, кричат экологи. Марс, миллиарды лет хранивший тайны в своих кратерах, станет полигоном для человеческих амбиций. Терраформирование — это взрывы ядерных бомб в полярных шапках, выбросы парниковых газов, генетически модифицированные лишайники. Но что, если под песками прячутся бактерии, пережившие катастрофу, о которой мы даже не догадываемся? Уничтожим ли мы единственные следы внеземной жизни ради своих колоний? Или, как вирусы, захватим планету за планетой, оставляя за собой шлейф из пластика и радиации? Маск называет это страховкой для жизни, но страховка всегда имеет цену. Возможно, нашу человечность. Обратная сторона чистой энергии. Представьте зеленый рай, где ветряки кружат, как гигантские балерины, а солнечные панели покрывают пустыни, словно чешуя дракона. Но за каждой батареей Тесла стоит шахта в Конго, где дети, сгорбившись под землей, добывают кобальт голыми руками. Литий для миллионов аккумуляторов высасывает воду из Андских озер, превращая цветущие долины в соляные пустыни. Маск говорит о нулевых выбросах, но молчит о том, что для каждой сэкономленной тонны СО2 где-то плачет мать, потерявшая сына в обрушившейся шахте. Электрические самолеты? Их крылья будут легче воздуха, но тяжелее совести. А что насчет старых батарей, которые через 20 лет покроют планету ядовитыми курганами? Мы строим будущее на костях тех, кого не видим. Но разве это не повторение истории с углем и нефтью? Прогресс всегда требует жертв. Вопрос лишь в том, чьи жизни станут топливом для наших мечтаний. Война за таланты. Кто построит марсианские купола? Кто запрограммирует ИИ, способный перехитрить смерть? Мир, где рождаемость падает быстрее, чем растут технологии, похож на оркестр, теряющий музыкантов посреди симфонии. Нейроинтерфейсы могут ускорить обучение, но не заменят гениев, рождающихся раз в столетие. Университеты пустеют, лаборатории закрываются, а корпорации ведут охоту за вундеркиндами, предлагая контракты еще в утробе матери. Представьте аукцион 2050 года. Лот номер 1. Выпускник Калифорнийского техноинститута с IQ в 160. Стартовая цена — $20 миллионов. Колонизация космоса может стать клубом для избранных, где билетом служит не паспорт, а генетический код. Но что, если Марсу потребуются не гении, а чернорабочие? Кто согласится копать реголит за паёк из синтезированных белков, когда Земля манит голограммами роскоши? Альтернативные пути. А если завтра Маск исчезнет? Если его ракеты замолчат, а нейрочипы превратятся в музейные экспонаты? История знает примеры. Проект «Сфера» в океане, где биологи выращивают кораллы, поглощающие СО2 быстрее лесов.
Генная инженерия обещает продлить жизнь до 200 лет, но нужен ли нам Марс, если Земля станет Эдемом? Ядерный синтез, геотермальные станции, квантовые компьютеры. Дорог много, но мы завороженно смотрим лишь на одну. Может, колонизация космоса — это всего лишь побег от проблем дома, как когда-то Америка была побегом от европейских войн. Но пока Starship — единственная дверь, скрипящая на петлях. Остальные пути заросли тернием сомнений. Слишком долго, дорого, нереально. Илон дает нам мечту с дедлайном, но что, если настоящий прорыв придет от тихого ученого в подвале, а не от шоумена космической эры? Мечта против прагматизма. Зачем тратить триллионы на Марс, когда в Африке дети умирают от голода, спрашивают гуманисты. Но разве пирамиды строили, чтобы накормить бедных? Люди всегда жертвовали хлебом сегодня ради храмов завтра. Маск не благотворитель, он Архимед, ищущий рычаг для переворота сознания. Его ракеты не просто металл, это символы веры в то, что человечество достойно звезд. Но что, если эта вера совершенно самообман? Если колонии на Марсе станут новыми трущобами, а нейрочипы — электронными наручниками. Прагматики требуют ремонтировать старый дом, визионеры строят и строить новый. История рассудит, кто был прав, но пока каждая неудачная посадка Starship стоит десятков больниц, а каждый запущенный спутник — тысяч школьных обедов. Мы балансируем на лезвии между эгоизмом гения и комфортом посредственности. Финал без финала. Представьте 2050. Ваш внук, родившийся на Марсе, спрашивает: правда ли, что люди боялись будущего? Вы смотрите в иллюминатор, где Земля — бледно-голубая точка в черной бездне, и не знаете ответа. Может, страх — это топливо прогресса, как бензин для старых двигателей? Или мы, как мотыльки, летели на свет технологий, не видя пламени? Маск не дает ответов. Он лишь подбрасывает дрова в костер споров. Его наследие — не ракеты или чипы, а миллионы молодых умов, загоревшихся идеей, что невозможное стало рутиной. Будущее уже здесь, в цехах, где роботы собирают роботов, в чипах, хранящих наши сны, в тихом гуле двигателей, уносящих надежду к звездам. Оно не прекрасно и не ужасно, оно разное, как и мы. Эпилог. Вопрос без ответа. Что важнее, выжить, превратившись в киборгов, колонизирующих галактику, или остаться людьми, даже если это значит исчезнуть? Маск молчит, запуская очередной спутник. Его ракеты пишут вопросы на небесном свитке, а мы, земляне, разгадываем их, как древние оракулы, треск костей жертвенных животных. Может, смысл не в ответах, а в самом движении. В дрожи рук, впервые касающихся штурвала звездолета. В мурашках от мысли, что наш мозг всего лишь прошивка, которую можно обновить. В страхе и восторге родителя, видящего, как ребенок делает шаг в кратер марсианской пустыни. Выбор за вами. Принять будущее с распахнутыми объятиями или цепляться за прошлое, как утопающий хватается за обломок мачты после кораблекрушения. Но помните, даже Ной взял на ковчег не только людей, но и надежду.